Доброе утро, страна! Горелман ТВ. Погода у нас замороженная. Дождик как начался в 5 утра, так и не проходит. Время уже 20 минут 10-го. Еду, ребят, за опилками к друзьям. Вчера был день друзей, позвонил друзьям своим поздравить. Говорю, приеду завтра к вам за опилками. Ну, километров 20 от меня, но все равно. Сейчас мешочков 10 возьму опилочек и поеду домой. Погода, вот, видите, козья. Но мне осталось километра 3. Это у нас второе транспортное кольцо. С Бронниц в сторону Чехова едут. Короче, к белым столбам. Ближайших опилок не нашел. Ну что, ребят, приехал я к дружбанам своим. Дождик льет, вообще ужасный. Бобровый дом. Дом бобра называется. Строительная компания. Так что пускай сейчас мне отбобрят опилочек они и открывают ворота. Позвонил, ребят, друзьям. Сказали, сейчас будут меня запускать. Так что жду. Ворота, ворота. Откройтесь, пожалуйста. Не прошло и минуты. О, открывают нам. Нормально все, заезжаем. Куда подъехать? Дружбан, я тебя боюсь. Вот сюда задом, да? И... Куда надо ехать? Как проехать? А эту уберут? Нет. Пачку? Сейчас уберет все. Пачку сейчас уберут. Все, ребят, насыпали мы опилок. Сейчас я закрою. Так, немало нам, сейчас посмотрю. Хо-хо, нормально загрузились. По-горелмановски. Бункер полный был. Все, ребята, насыпали. Спасибо добрым людям, друзьям. Дом бобра рулит. Поехали мы. Спасибо! Счастливо! Все, теперь можно и домой. Приехал дружбану, 4 мешочка дал. Опилочек. Все, дружбана, зато электроинструмент, ребят, весь есть, который мне нужен. Так что друзья всегда нужны. Я ему одно, он мне другое. Так и живем. Это вот зубы, ребят, видите? Кому надо чего, зубы вылечить, вылечим и зубы. Что-то мне пошел зачем-то. Говорит, сейчас я тебя угощу. Сейчас посмотрим, чем он меня угостит. О, нормально. Вот, смотри. Так я люблю. Хорошее. О, все, оставляй. Оставляй. Вот. Видишь? Все, понял. Стопорок сюда надо. Все. Все. И назад собираю вот здесь. Если ты мне ее отдашь, я тебе на работе сделаю. У меня такие стопора я найду. Да, отдам. А когда мы увидимся? В субботу я приеду. Просто сейчас я в пакете. Да, давай. А я сейчас на работу приеду и тебе сделаю. Стопорок просто. Так что, ребята, все нормально. Свойская, ребят, смотрите какая. Как слеза. Как слеза. Слезливая. Ладно, ребят, люблю, целую, обнимаю. Всех, ребята, с четвергом. Сейчас покажу, какого петуха я Толику подарил. Петя. Вон он идет. Петя. О, это у него нормальные девки. Динозаврики. Петя. Че? Да не, они вон выходят. Давайте, девчонки. Выходите. Не создавайте очередь. Не создавайте. Ладно, всем здоровья, ребят. Погнал я домой. Ну что, ребят, съездил хорошо. Эх ты. От кашля вон мне какую дал. 70-градусную.
Так что, думаю, мне хватит. Так что все по-горелмановски, ребятки. О! Да, хорошее лекарство. Ну, а мне осталась последняя прямая. 5 километров, и я дома. Так что все отлично, ребята. Опилок набрал, лекарство взял. От комаров какие-то вонючки тоже он мне дал. Так что все отличненько. Здоровья вам всем, ребятки. И завтра-то уже пятница. Хе-хе, а потом 4 дня выходных. По-горелмановски. Горелман ТВ. Все будет хорошо.